Джордан. Дорогая Джордан, это история о том, как я влюбился в первый и последний раз. В прекрасную, необычную, обворожительную женщину, которая поселилась в моей душе. Я почти уверен, что завтра ты уйдешь от меня, поэтому скажу все сейчас. Будем мы рядом или далеко друг от друга, ты всегда останешься женщиной моей жизни. Я буду ревновать лишь к тому мужчине, который завоюет твое сердце. И всегда буду верить, что судьба приготовила мне этот дар. Мы можем никогда больше не увидеться, но однажды, прогуливаясь, ты почувствуешь чье-то присутствие рядом. Знай, что это я. Я всегда буду любить тебя, где бы я ни был.